Следующая наша песня будет... Ну, обещанная, запах тестницы, короче. А мы не играли разве? Smell of the Virgin. Запах девственницы, поехали. Следующая наша печальная песня. Очень печально. Нихуя. Вот. О чем она? Она, короче, о послании миру, да. Вот. И она называется... Вот так вот. Все будет. Следующая песня называется «Культ клитору». Культивируем вместе. О, спасибо. Следующая песня очень танцевальная. Ее любят ставить на свадьбах. Давайте танцевать и друг другу рожи и угорать попой! Гормональный передоз, короче. Всем горько! Всем добра, блядь! Всем добра! А следующая песня посвящается всем мужикам, особенно тем, кто уже одел кольцо на палец. И иногда так падло исполнять такую штуку, как и супружеский долг. Так вот, эта песня посвящена тем дням, когда не надо исполнять этот долг, когда у жены те самые дни. Поэтому песня называется «Happy Menstruation Day». Красный октябрь наступает!
Все, всем спасибо, любимые.